Здоровья, спасибо, конечно, его родителям, да. Но какие результаты у тебя, пожалуйста, расскажи. Всем привет, друзья! Меня зовут Асылжан Икбаев, мне 10 лет. Сейчас я вам расскажу про свой результат. Раньше я кашлял, а сейчас я не кашлю. А потом еще у меня было такое, что раньше у меня была аллергия на все. На животных, на кошек, на собачек, на насекомых, на все. Так что я не мог выйти на улицу даже. Так что мне пришлось дома сидеть. Но благодаря этому клеточному питанию и Great Kids я выздоровел. Молодец, Асылжан, поздравляем. Я желаю, Асылжан, тебе, чтобы ты стал здоровым, крепким, мощным парнем. И кроме этого, обязательно долларовым миллионером, как Андрей Артурович. Хорошо? Благодарю. Ребята.